что-то.
Спасибо. Так, Да. Юль, мы тогда... Не, я ему звонил, я ему писал. Еще один машину застрелил. Ну, где позиция есть? Дверь. Вова, дверь. Двери закрывайте с собой. Я уже туда проехал, возле рельс выехал и понад рельсами. Он проехал мимо нас. Он его где-то нашел. Потеряшка. Ты его нашел. Вот. Вот там все перекрестки. Возьми сейчас приспусти. У меня есть. Ну что, все молодцы, добрались, да. Молодцы, да, Вышгород, Киевские, Вышгород, крутые, мы сделали это все.